Сейчас хорошо тебя видать. Молодец. Да, красиво сидишь. На третьем этаже. Ну давай, Дима, будем пробовать сейчас. Выпустим этих средних голубят. Средних. Открывай. Ого, ветер. Да, ребята, сейчас ветер сильный. Ветер сильный, ну вот будем смотреть, что у нас будет получаться. И с сильным ветром. Вот. Сейчас ветер сильный. И он какой-то во все стороны крутит. Ну, увидим. Сейчас все мы увидим. Так что вот так, вот так. Сейчас выходят там. Сейчас посмотрим, как у нас будут получаться. Сейчас деток. Во. А потом уже выпустим голубят тех, которые первые. Сейчас, ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ну ничего, будем смотреть, что будет происходить. Сейчас я перейду в другое место. Вот что ветер. Он зацепился, голубенок, и не может, ветер сильный его кидает. Ну, вот. А, это краснопоясенькая голубя. Вот они, вот она. Вот. В общем, ветер тяжелый. Ветер тяжелый. Одна голубя попыталась слететь на низ. То есть вот такая вот картина. Конфетку мою вот утащила. А? Да не, вот там где-то на шифере. Ветер сильный, порывистый. Так что, ну посмотрим, что будет, то и будет. Но ветер сильный. И вон моя кукушечка. Одна там беленькая. А ты видишь, малое, оно оказалось не дурное. Ты видишь, что делается? Просто тут деревья, тут такое место у меня очень плохое, очень. Вот кукушечку и это. Вот что она творит. Вот что ветер. Ты видишь, что ветер делает, а? Вот кукушечка старается. Вот голубяточка. Пищунцы, вот это вторая партия, вот она. Ну, сели дома. Их просто поднимает ветер. Вот она, кукушечка моя родная. Вот, жучок. Поясать. Вот идут, пытаются. А что? Все правильно. Ой, тёка, моя малышечка. Вот она. Вот это по цветных. Вот. По Вите Помазановскому голубу и по Васиному голубочечку. Вот она. Давай, умничка, давай учись складываться. Вот так. Вот она, куколка моя. Вот и ветер. А я боялся, думаю, ветер. Опа. А этот мудрее оказался. А Кировоградка, смотри. Ты понял? Готов, давай. Это уже от детского садика ушли.
Это первые голубята. Это первые голубятка. Вот они. Вот так. Сейчас будем смотреть, как первая группа наша. Мы назовем ее так. Первая группа. Первая группа. А это слетели. Вторая группа. Так, 13:35. Вот так вот. О, того подымает. Того подымает. Да, конечно, ветер сильный, но молодцы, молодец, молодец. Все равно старается удержаться. И ветер порывистый такой. Вот мне хочется, что хоть шепоте там по Володиному сейчас подорвутся, посмотрим, как они себя удержат. Обдурила Василечкина, обдурила, ветер и села. Ля, ветер порывистый, ба! И зараза дикарчата вон прилетели. Опа! Я всех не захвачу. Я всех не захвачу. С-под твоего он верхний. Ты видишь? Да, твое подхватило туда. Так, остался по Димкиному голубу. Они вон начинают подрываться. Надо было их кидать. По Димкиному он держится, удерживает, а ветер его толкает его. Ветер толкает. Деревянные, бля. Я тоже говорю, деревянные, бля.
Ля, какой ветер, а? Надо было еще кого-то послать. Дим, Ну, а ну на. Я его теряю, что-то не вижу. Ты смотри, какой ветер, а? ага. Ля, бедного, ля, что делает, а? Его, ля. Он наверху стоит нормально, а вниз... Да, а внизу ты видишь, что вверху еще более это, а тут это... а. Он на крышу садится. Да, все, хватит. Вот он сел, видите? Вверху, наверное, ветер, наверное, тише, а вот ниже вообще дурдом. Его ложило к чертовой матери. Ротик открыл. Запыхался он. Порывистый. Если видишь, вот раз такой ветерочек хороший, такой прямо приятный. А это нифига. Зерна не сыплю, так как вы мне говорили, Саша, не сыпь. Пусть они гуляют, посидят, потом дашь им корм. Пусть они сидят. Так я и делаю. Я должен учиться. Вы мне подсказали идею, правильно вы подсказали, а теперь я должен все это правильно делать.